Сьогодні була напружена гра проти достатньо сильної команди. Початок гри був дуже непростий і дуже важко грати після того, як граєш погано першу частину гри. але в другій половині гри команда дуже гарно боролася, і ми намагалися виграти. Звичайно, що нам потрібно намагатися, щоб кожний найменший елемент був виконаний як можна краще для того, щоб команда вигравала в кінці. Мені Звезд мы не имеем, игроков, которые могут решить судьбу игры там или судьбу элемента какого-то частичного, мы их не имеем. Но задача стоит показывать характер, задача стоит не проиграть на каждом участке площадки и вот этот элемент мы с самого начала мы мы просто не выполнили, как в защите так и нападению. То, что уже было после. Перерыва это это уже после. Uh, нужно начинать с первой секунды. Это и все. Все остальное счет на табло и вы видели. И, uh, то, что произошло и как и почему так произошло, у меня есть свое мнение, но оно останется при мне. Будем разбираться уже на месте в команде. Поэтому. Uh, well, you know. Була досить непогана гра. Особливо ми добре зіграли у першій половині гри. У другій частині можливо допустили декілька помилок. І у третій частині Київ майже наздогнав нас, показуючи дуже хорошу гру. Взагалі то гра була дуже хвилююча і гарна. Будь ласка, прокоментуйте гру сьогодні. Дві різні половини. Перша половина, друга половина. Не виходить, у нас грати. всю игру полностью ровно. Или мы плохо начинаем, или хорошо начинаем, а потом доводим до интересной ситуации для зрителей, когда неизвестно, кто выиграет, кто проиграет. Боремся с этим, ну, пока, пока я недоволен той борьбой, которая происходит. Нужная победа после двух проигрышей. Дома мы выиграли на выезде, поэтому... Это для нас очень хорошо. В принципе, все.